Профессиональный фен для сушки волос. Оснащен новейшей системой ионизации для бережного ухода. В комплекте 3 насадки. Рассеиватель для придания объема. Концентратор для локальной сушки волос. Диффузор для бережной сушки локонов и придания объема. Кнопка подачи холодного воздуха. 2 режима скорости воздушного потока. 3 режима нагрева. Удобное расположение кнопок на рукоятке обеспечивает быстрый и удобный доступ ко всем функциям. Основным преимуществом фена является его высокая мощность в 2600 Вт, что позволяет быстро высушить даже самые густые волосы. Идеальный выбор для создания стильных причесок.